Технологии стремительно развиваются. Конкурирующие фирмы постоянно создают новые модели роботов, которые могут заботиться о людях, исследовать другие планеты или подражать живым существам. Добро пожаловать на канал Парадокс, и сегодня вы увидите 5 самых современных роботов. Робот от компании Shaft. О компании, как и о ее основном проекте с характерным названием X, до недавнего времени было крайне мало информации. Генеральный директор Shaft Юта Наканиши заинтриговал публику, появившись на сцене саммита NEST в Токио. Ко всеобщему восторгу, вслед за Наканиши на сцену вышли 2 двуногих робота, после чего руководитель Shaft продемонстрировал видео с их участием. Пока еще безымянный робот, по всей видимости, будет эффективным, недорогим и экономичным. Судя по видео, он способен выдерживать значительные нагрузки и сохранять равновесие, двигаясь по неровной поверхности, что, как известно, является непростой задачей для двуногих роботов. Он передвигается по лесистой местности, песку и каменистому пляжу, при этом с легкостью поддерживая равновесие. Повышенная устойчивость робота, по-видимому, достигается благодаря низкому положению центра тяжести, то есть электрической батареи. Ни технические характеристики, ни название робота на данный момент неизвестны. Единственное, что можно сказать с уверенностью, двуногая машина от Shaft весьма напоминает робота по имени Тарс из научно-фантастического фильма «Интерстеллар». Робот Хабо. Хабо – это бипедальный робот, разработанный южнокорейской командой KAIST специально для участия в робототехническом конкурсе, проходившем в Помоне, Калифорния. Ключевая задача конкурса – показать, насколько эффективно роботы могут справляться с разным набором поставленных задач. И при этом большинство этих задач они должны выполнить в автономном режиме. Например, им было необходимо прокатиться на автомобиле, открыть несколько дверей, преодолеть полосу препятствий, повернуть кран и подняться по лестнице. Это, пожалуй, самое сложное испытание роботов. Хабо соревновался с 22 другими роботами и в конце концов победил их всех. На прохождение всех испытаний у него ушло 44 минуты и 28 секунд, что принесло его создателям $2 миллиона в качестве приза. Успеху Хабо во многом обязан своим трансформационным способностям. Робот способен ходить на 2 ногах, но для более уверенного и быстрого передвижения он садится на коленки и двигается с помощью установленных на них колесах. Помимо этого, робот может вращать своим торсом, что помогает в выборе различных направлений без необходимости поворота всего робота. Робот Atlas. Компания Boston Dynamics сделала новую версию своего двуногого робота Atlas. Машина предназначена для работы как внутри помещений, так и на открытом воздухе. Работает он от мобильного аккумулятора, без каких-либо проводов, тянущихся к его корпусу. Как и прежде, робот виртуозно балансирует, чтобы не потерять равновесие и не упасть при ходьбе. Но даже если его очень сильно толкнуть и свалить с ног, он умеет самостоятельно подниматься с земли. Для навигации в пространстве Atlas использует стереоскопические видеокамеры и оптические датчики LiDAR, использующиеся в автомобилестроении. Новая версия робота имеет рост около 180 см, а вес его составляет 81,5 кг. Робот способен обнаруживать и идентифицировать различные объекты, взаимодействовать с ними и ориентироваться в пространстве, находя оптимальный путь из одной точки в другую. Робот Сафир. А этот человекоподобный робот может стать полноценным членом команды военного корабля. В его разработке принимали участие эксперты Политехнического университета Вирджинии и Университета Пенсильвании. Сафир может пригодиться, если речь идет о пожаре на судне или боевом корабле. Прототип уже протестировали на борту судна Shadwell. Чтобы защитить уязвимую электронику, на него надели специальный непромокаемый костюм, и при помощи шланга робот смог успешно потушить возгорание. Чтобы обнаружить его, машина использует тепловизор, LiDAR и ряд других приспособлений. Пока что Сафир не полностью автономен, и для его работы требуется дистанционное управление. В будущем он будет действовать сам по ситуации. Инженеры будут постепенно совершенствовать свое детище. Робот Spot Mini. 23 июня 2016 года компания Boston Dynamics выложила видео своего нового робота – четвероногого Spot Mini. Он умеет ходить, бегать, красться на полусогнутых ногах и даже может принести вам чего-нибудь выпить, закусить, не откажет и в просьбе прибраться, выбросив в урну мусор, а грязную посуду составив в посудомоечную машину. Весит чудо всего около 20 кг. Вместе с длинной шеей, которая является также и манипулятором, весы показывают около 30 кг. При разработке спотов Boston Dynamics отказались от использования гидравлики, снабдив нового робота электрическими приводами.
На полной зарядке Spot Mini может работать до 90 минут. Робот под завязку нафарширован сенсорами, которые позволяют ему ориентироваться в пространстве и успешно выполнять поставленные перед ним задачи. На этом все, друзья. Будем рады вашим лайкам и комментариям.